Привет, я Наташа, и у меня есть старшая сестра, Наоми. Она супер великолепная и супер талантливая в пении, и я ей очень завидовала. Но последней каплей стало, когда я призналась своему однокласснику Дилану. Его ответ разбил мое сердце на куски. Спасибо, но я влюблен в твою сестру, лол. Конечно, кто бы не любил Наоми, кроме меня, потому что тогда я ненавидела ее до ужаса. Я знала, что на завтра у Наоми вокальный конкурс, потому пока она спала, я разрисовала ее лицо несмываемым маркером. На следующее утро, когда она проснулась, она сразу заплакала, и явно не хотела больше участвовать в конкурсе. Этот звук был замечательным, но потом я начала чувствовать себя очень виноватой, так что я пошла к Наоми и извинилась. Я была уверена, что она возненавидит меня или будет мстить, встречаясь с Диланом, но вместо этого она крепко обняла и сказала, что любит меня. Так что после этого наши отношения стали крепче, и я решила, что точно не позволю, чтобы кто-то снова встал между нами.